четкое место, походу. Сюда же мы ехали, да? Вообще на раму. Вот тут ништяк. Все, вот тут вообще огонь. Все, пиздец, больше никуда не надо ехать. Вот сегодня вот такой камыш будем обставлять. Сначала там у берега сели, какое-то количество окуня поймали. В общем, не будем долго болтовней заниматься. Начнем расставляться и погнали. Что сегодня будет, все увидите. Ну вот, в общем, выставились, прошлись к первой, подходим сюда обратно, а тут работало. Опа, подождем немного. Смотрите, какие моменты. Какие кадры, ребят. Она тихонько тянет. Давай ждем пока. Всю размотает, да? Пускай заглатывает, чтобы, как говорится, не ошибиться в этой ситуации. Да? Вон она что делает. Эти кадры вообще бесценные, я тебе серьезно говорю. Иди вот с этой стороны, подойди. Нет, не дергаем. Вот это вообще круто. Лески осталось прям буквально. Давайте дождемся всю. Не заведет. Мы ей не дадим. Ну, в принципе, я думаю, все. Она уже не встанет. Давай. Прям катушку. Блочь рукой и вверх. Давай. Пошла? Да, есть. Красава. Тихонько. Ну так, нормально, и чё? Иди сюда, Ванек, давай я тебя поздравлю. С первой 21 щукой, да? Первой 21 щукой. Да, ништяк. Я думаю... Да, отпустим. Отпускай давай. Сейчас я лунку, погоди маленько. Да. Вот уже первая сработка была, уже очень интересно становится. В душе прям заиграло чувство. Чувство рыбалки называется такое чувство. Первую щуку отпустили, размотало всю. Живец. Но у нас больше просто его нет. Так что будем искать живца и поехали рыбачить. Да. Увидели, горит флаг опять. Размотка полная. Пустая. Пустая. Замотано что ли? За камыш еще завел, походу. Пустая, точно говорю. Смотала всю и ни хрена. Ребят, у нас, короче, погода вон как изменилась, смотрите. Здесь вообще капитал-шоу настоящее происходит. Вот. Сидели окуня, ловили. Ну так, нашли вроде лунку. Меленький поклевый. Сейчас еще будем доставляться. Смотрим, у нас вот тут вот на углу жерлица стоит открытая. Прикинь, выдернул прямо изо рта. Я почувствовал аж, представляешь? Да. Да. Рано, получается, подошли. Вот это же обидно, конечно. Всю смотала, прикинь, все. Смотала метра 4, наверное.
еще где-то с метр осталось. Стоит. Ага, пошла потихоньку. Не знаю, какой там размер, конечно, ее, но мы дождемся по-любому. Вот. Ванька стоит, окунь ловит. Ну, не крупный там такой. Вот, я прошелся туда до конца, глянул. Все закрыто. Сюда возвращаюсь, смотрю, открыт и мотает. Сразу камеру включил. Вот. Ну, что, попробуем, давайте. Может, уже пора, я думаю. Держит. Почувствовал, как держит. Сейчас пойдет опять. Вот вижу по леске. Ага. Глубину забрала. Ладно, пробуем, что. Есть. Есть или? Ну, небольшая вроде как. Так. Ну, это нормальная, более-менее. Больше, чем та была. Ну да, но тоже не крупная.